Что тяжелее, полкилограмма гвоздей или килограмм ваты? Ответ на этот вопрос стоил мне второго места в школьной олимпиаде по математике во 2 классе. По итогу я занял только 3-е и с тех пор запомнил: первая мысль не всегда верная. Давайте узнаем, как у горожан обстоят дела с логикой и внимательностью. Так, вот если вы будете задавать какие-то вопросы на ум, не надо. Они простые. Его нет. Сколько месяцев имеет 28 дней? 1. А если подумать? Все? Сколько месяцев в году? 12. 1. А, все. Куда дует северо-западный ветер? Северо-запад. Ну, на северо-запад. Запад и северо-запад. А если еще раз подумать? На запад? Северо-запад. На север. Еще попытки. А, на восток. На с северо-запада, значит, юго-восток. Какое колесо в машине не вращается во время движения? Какое колесо? Еще раз. Не вращается в машине во время движения. Какое колесо вращается? Ну, никакое, наверное. Запаска. Запасное. 2 плюс 2 умножить на 2. 6. 8. 8? 10. Блин. Подожди. 8, да. 6. 8. Не помню. 6. Да. 6. Отлично. Вообще, в целом, пока неплохо, но вопрос про свечи ставит людей в тупик. Хотя, как мне кажется, он достаточно простой. Горело 10 свечей, 3 погасло. Сколько свечей осталось? 10. Нет. 3 горело 10, 3 погасло. Ну, сколько? 7? 3 погасло. 7. Нет. С математикой, видать, сложно. Горело 10 свечей? 3 погасло. 0. Нет. Горело 10 свечей, 3 погасло. Сколько осталось? 13. Ну, горело 10 свечей. 3 погасло из них. 7. Все остались 10. А как? 10. 10. 3 погасло. Ну, все и остались. Нет. 7? Нет. Еще раз. Горело 10 свечей, 3 погасло. Сколько осталось свечей? 10. Нет. Подсказка. 3. Да. А как? А почему? А 7 горели, и они полностью сгорели. А 3 не полностью сгорели. А, это 7, 3 погасли, вы сказали. А сколько вопросов сходу оказались по зубам вам? Пишите в комментариях. С вами были Дождь Севданов и Артур Зержевич, телекомпания АТВ.